Добрий вечір всіх православних і греко-католиків. Вітаю з великим святом ведення у храм Пресвятої Богородиці. В ефірі Першого національного про головне програма, що робить події зрозумілішими. Напередодні завершилося рекордне за тривалістю рядування кабінету Миколи Азарова. На думку експертів, рішення президента прийняти відставку прем'єра і міністрів свідчить про те, що партія регіонів вдалося сформувати більшість. Про це а також про те, як влада й опозиція працюватимуть у новій раді, дізнаємося у народних депутатів. Вадим Колесніченко, партія регіонів, Андрій Сенченко, Батьківщина. Вітаю вас. Добрий. День. Добрий день. Отже, вчора президент прийняв відставку прем'єра Миколи Азарова. Ваша оцінка 999 дням роботи уряду рекордсмена. Чи міг би він бути більш ефективним за нинішніх політичних економічних умов? Чи був він ефективним? Безусловно, був ефективним. Надо прийняти внимання то в якому стані досталася економіка государства. то, что мы вышли из той разрухи, которую мы получили. В итоге мы сегодня видим динамику развития. При этом на этом фоне проводилось достаточное число системных реформ, которые, безусловно, стабильности не вызывали, однако они были необходимы, как воздух для умирающего организма. Сегодня мы понимаем, что мы находимся в объятиях европейского мирового кризиса, который начинает волна рецессии идти. И задача сегодня сохранить ту стабильность, которая есть, и те поступательные тенденции роста, которые мы сегодня уже объективно ощутили. И, следовательно, на сегодня мы полагаем, что, скорее всего, президент будет предлагать Николая Ивановича Азарова для парламента, чтобы он утвердил его в качестве председателя кабинета министров. Тут перехопило мое другое запитание. есть То -то, никто бы инший, краще бы с посадой премьера не впорався, ниже Микола Азаров, на вашу думку. Да, на сегодня это та фигура, которая пользуется доверием кабинета президента пользу доверием фракции партии регионов. И, по сути, он себя зарекомендовал как системный, далеко мыслящий политик. Негативные работы, моменты работы есть? Негатив, конечно, всегда есть. Не ошибается тот, кто не работает. Конечно, ошибки были, но что нужно должное, они очень быстро, оперативно исправлялись и не несли системных глубоких последствий. Больше, я думаю, скажет представник оппозиции. Вы знаете, Андрей если Юрьевич. оценить работу этого правительства с точки зрения олигархов, то, наверное, они справились, это правительство, на четверку. Почему на четверку? Потому что украинские олигархи им всегда мало. А с чем они справились? Они списали долги Фирташа и Ахметова перед бюджетом в размере 24 миллиарда гривен. Они помогли украинским кланам монополизировать экономику страны. Они помогли Фирташу стать монополистом в газораспределительных сетях. Ахметову практически монополистом в распределении электроэнергии. Они помогли приватизировать, если это можно назвать приватизацией, а по сути дела присвоить за копейки такие предприятия, как Укртелеком, Облгазы, Облэнерго и так далее. Поэтому я думаю, что с точки зрения украинских кланов правительство справилось на твердую четверку. С точки зрения граждан страны, если смотреть на правительство как на менеджеров, которых нанимает народ, то я думаю, что этому правительству нужно собирать чемоданы и уезжать из страны как можно быстрее. Потому что, что какой, какой черте они подвели народ? Малый и средний бизнес практически разрушен. Сегодня, а такого не было давно в стране, задолженность практически перед всеми бюджетниками по заработной плате пустой пенсионный фонд. Искорежена вся система оплаты труда бюджетников, вся вот эта так называемая единая тарифная сетка. То есть оно сегодня уже ничему не соответствует. Мы пришли к тому моменту, страна силами этого правительства, что врач высокой квалификации получает практически ту же зарплату, что санитарка. Учитель высокой квалификации получает практически ту же зарплату, что техничка в школе. Вот это результат работы этого правительства с точки зрения людей, с точки зрения потребителей, услуг, которые обязана государственная власть оказывать. Граждан. Андрей Иванович, ну, Вадим Васильевич вызнал, что помилки были. А оппозиция признает какие-то позитивы за этим урядом или нет? Вы знаете, я не соглашусь с Вадимом Васильевичем. Это не ошибки. Это совершенно иной образ мыслей иные приоритеты. Они на самом деле так думают. Они на самом деле считают, что они правы, потому что у них другие приоритеты. Они не работают на страну и народ. Они работают на кланы, которые их поставили в правительство. Поэтому они не ошибались. И все-таки, жодных позитивов? Честно говоря, не знаю. Добро, а как бы кто-то был бы на месте премьера? Але партія влади була б регіонів, Я думаю, Цей би що, уряд міг а, би бути більш регионів. Мало що помінялось би. Може були б пріоритети не одним кланом, а другим. Тому що все одно тон во всем этом задает Янукович, который сегодня практически все бразди правления держит в своих руках. Вадим Колесниченко, чи багато нових з'явитися в новому уряді. Від яких факторів це буде залежати. Ну, про прем'єра ви сказали, що ви особисто підтримуєте Миколу Азарова. Але ну, експерти перелік -то набагато довший. Оприлюднюють Азаров, Арбузов, Клюєв, Тігіпко, Хорошковський. Ну, яким це, ви почеркуєте, що скамейка запасних у нас длинна, і можливість претендентів очень високі. Це повинні внутрішню конкуренцію. Значить, вибор буде найправильним і. квалифицированным. Это первое. Второе. В любом случае, после утверждения премьера, премьер, согласовывая с президентом, будет определять, кто будет министрами. Это уже будет не прерогатива Верховного Совета. Задача Верховного Совета – это только поддержать инициативу президента по назначению премьер-министра. Но я хотел бы все же чуть прокомментировать то, о чем сказал мой коллега. Вы знаете, вот если мы признаем, а это объективно, что за период независимости нашего государства, по сути, более 18 лет в стране абсолютно не проводились никакие системные реформы. Мы живем в условиях своего внутреннего убеждения того, что нам досталось от Советского Союза, но живем в рыночных отношениях. И за эти два года нам удалось, как минимум, попытаться сломать эту порочную систему, которая уже просто не работала. Она должна была обрушиться на всю нашу страну то это, ну, знаете стоит того, чтобы люди поблагодарили. Реформы за то, то что они справедливости рискнули. ради начинались, но они не были завершены, часто их критиковали. А их нельзя и, и... Зато нынешние нынешние реформы восстановили криминальные вертикали во власти. Сегодня смотрящие есть, начиная от уровня сельского совета и заканчивая министерствами страны. Да, мы приняли либерализованное уголовно процессуальное законодательство, которое, безусловно, облегчает жизнь наших людей. Декриминализовали большой пакет экономических преступлений, за которые раньше людей просто-напросто Лишали бизнеса, лишали здоровья, просто издевались, бросать. Я, с вашего позволения, на кадровый этого вопрос нет. тоже бы ответил. Удаска. Вы знаете, вот власть и оппозиция, а по сути дела, власть и народ сегодня совершенно по-разному смотрят на то, как выводить страну из этого кризиса. У власти один рецепт: залезть поглубже в карманы граждан через налоги, тарифы, цены и так далее, и закрутить гайки пожестче. А на самом деле рецепт совершенно в другом, в том, чтобы дать людям возможность дышать, работать, зарабатывать и тем самым выводить страну из так кризиса. Не-не-не, вот, это вектор. Это вектор. Это вектор. Так вот, да. когда мы говорим о том, что у власти есть один вектор вот в эту сторону, которая только лишь на закручивание гаек, то когда они говорят о своей скамейке запасных, разница только в том, что если придут старые и битые. Они будут э, закручивать гайки, но при этом ну, будут еще пытаться вот поймать ту, последний тот виток. А если придут молодые, небитые, нахальные, они просто жестче поступят и быстрее сорвут резьбу. Но итог будет один и тот же. И те, и другие сорвут резьбу, и в конце концов люди будут на улице. Но я бы не олицетворял оппозицию с народом. Это часть людей, которые рвутся к власти. Это первое и второе. Но нужно быть немного нечестным, чтобы, например, не признать, что за два года минимальные пенсии, минимальные заработные платы увеличены практически в два раза. Введена новая система ипотечного И так далее. Введены тысячи новых мест в детских садах и школах появились. Это очень это плохо. Не вызывает. Уряды Микола Азарова, а это еще одно из вопросов. у меня Питання до вас, пане Андрію, а опозиція взагалі буде якось намагатися заблокувати голосування парламенту за нового прем'єр-міністра? Чи ви будете заважати цьому процесу? Чи, от, будь ласка, віддаєте всі бразди правління в цьому питанні владі? Хай вона вирішує, оскільки вона матиме більшість. тут до цього ми перейдемо. Безусловно, це право власті сформувати правительство і вони же на себе беруть відповідальність. Наша задача как оппозиции в парламенте ⁇ предлагать иные рецепты, разъяснять людям, быть максимально откровенными с людьми, чтобы они понимали, что происходит. Потому что наша сила как оппозиции только в партнерстве с народом и наша сила в поддержке со стороны людей за стенами парламента. Сегодня политика в Украине делается не только 450 депутатами под куполом, а завтра, поверьте, она будет делаться большим количеством украинских граждан, широкими слоями украинских граждан. И мы вместе с ними. в минулій раді то оппозиция так само пропонувала свои варианты, решений, рецепты. Эффективность этих действий была за мало, эксперты это даже визнавали. То есть будут те же подходы, или вы запропонуете что Вопрос в том, насколько люди соглашаются с тем, что творит власть. Вот э, соглашались. Сегодня уже меньше. Но власть не чувствует, что уже наступил край. Я вам могу привести пример. Они сегодня, в очередной раз, э, в нарушение всех норм, закона, регламента внесли бюджет и при отставленном правительстве они его примут в четверг своим порочным большинством. Но еще раз, они не понимают, Нет что, что боясь, это уже край. Не-не-не, там есть прямая норма. Даже если бюджет находился в процессе рассмотрения, а правительство ушло в отставку, то останавливается процедура принятия бюджета, он возвращается в правительство, формируется новое правительство и вносится от его имени бюджет. Прямая норма в регламенте. Но вы знаете, вот честность, искренность и откровенность намерений улучшить жизнь со стороны оппозиции, она, безусловно, вызывает ироническую смешку. Есть официальное разъяснение. И желающий Чие? может посмотреть. на Кабинета министров бюджет был утвержден до момента подписания указа президента и передан Верховный Совет Украины. Это все прекрасно знают. Но это неинтересно. Хочется красиво поговорить о нелегитимности. Адекватность, честность и открытость оппозиции мы увидели, когда они две недели назад сорвали голосование по законопроекту во втором чтении, который, кстати, был всеми поддержан, о внесении в дошкольного воспитания. Под видом борьбы якобы с русским языком они уничтожили право на бесплатное, гарантированное питание детей и семей, которые мало обеспечены. Они сорвали право в обязательном порядке, чтобы правительство вело ставку медицинского работника в любом Вадим, детском дошкольном ну, учреждении ну. вне зависимости от комплектности и право создавать инклюзивные группы для детей с ограниченными возможностями. А это все под видом некой борьбы за язык. Вадим, это это говорите, вот это честь правда. и право Бывает наша позиция. Вот, тему мовы мы зараз это не, не мова, будем. Это, мова, мова, это вопрос чепоти. бесплатного а, питания, у, это вопрос медицинского обеспечения, сказал, это у мова. партии регионов а, зараз 200. 26 голосів за для того, щоб проголосувати за нового прем'єра. всі прекрасно. Па сказав до я назвав думку відставку не ушов би прем'єр-міністр, якщо б не було 226 і більше голосів. за рахунок для за рахунок яких фракцій депутатів це більше вже нет. існує фракції, ще нет, що не потрапив. Зуміло, фракція парламенту. партії регіонів, самовисуванці, я це депутати сказати. з інших фракцій. Вони будуть переходити до фракції партії регіонів. Чи вони будуть Знаете, спільно з вами голосувати? Во фракцію партії регіонів ні. обязательные. Мы увидим в следующую неделю, когда мы в течение нескольких дней однозначно а быстро изберем спикера, быстро утвердим э, премьера и буквально в течение 5-6 дней получим весь Кабинет министров. То есть проблем в этой части у нас Тут не будет. Э, с запасу, можете сказать. Вот сколько зараз настанут на национальном уровне? Да разве момент? это имеет значение. Цикаво, Мы чему? знаем, что голосование состоится, это главное. Не скажет эту цифру. 240, 200. Но вы знаете, скільки? никто до начала состязания не объявляет результат любой болельщик на футболе не говорит ну, сами за гачки. победу. Есть тактика психологичную тиску на противника. Зачем давить? Они мы, сильные, уверены мы в том, победители. что административного том, что ресурса, правильно. репрессивных возможностей І дипломатів з деньгами хватит для того, щоб сформувати большинство. Вот на чому їх та єфарія А да. з об'єднаною позицією, пане Андрію, ведеться така робота. Ви знаєте про приклади тощо на когось чиниться? Тиск знаю том, комусь що... пропонували чемодан грошей, Як ви кажете? Я знаю о том, що на банковій досье. Это оно було сформировано що місяць назад на 76 человек. представителей э, мажоритарщиков, самовыдвиженцев, мажоритарщиков от партий, э, списочников из других политических сил – это те люди, на которых власть давит. Это те, кто имеет какой-то бизнес и есть угроза разгрома бизнеса, те, э, на кого нашли какие-то болевые точки, так сказать, на сегодня э, давят на эти болевые точки с целью сформировать большинство. На вас не тысяч? Нет, особо Пытались в прошлом созыве, надоело. Добре. На вашу думку, тоді все-таки хто це самовисуванці? Чи представники списків? Будуть. І наскільки ви впевнені в стійкості своїх лав? Тобто є ризик того, що просто там хтось із списочників об'єднаної опозиції просто буде в Унісон голосувати із партії регіону? Знаєте, я возглавляв Виборний штаб в Криму. И у нас есть команда Крымчан, которая зашла в список объединенной оппозиции, и они сегодня избраны народными депутатами. Вот в этих людях я уверен абсолютно. И я думаю, что мои коллеги из других регионов, кто отвечал за подбор кандидатов, кто рекомендовал людей в список, подошли также ответственно. Вадим Васильевич, а какие умовы пропонуются для депутатов, которые будут працювать в проводные личных? Знаете, меня, что ну, что больше всего, меня больше всего беспокоит и тревожит то, что на протяжении последних лет пяти э, нас учат каким-то клише. Все время со стороны оппозиции. Из года в год рассказывают про чемоданы с деньгами, не, ну, может, про давление. Там, ну, в комитете, и сейчас вы задали не конкретный не вопрос. Так. Скажите, есть факты передачи этих денег, этих чемоданов? И опять в ответ тишина. Это первое. А второе, что больше всего беспокоит. Ведь наш диалог, посмотрите, в чем сводится. Кто кого победит. Мы в тысячный раз говорим, мы должны работать на собственное государство, на украинский народ. Нам предлагают войну, бой быков, собачья бега. Мы говорим, давайте будем вместе работать, предлагайте альтернативу, но не блокируем работу друг друга. Мы не воюем. Мы избираемся для предложения альтернативных программ, не более того, а в ответ боевые действия. Сегодня вот это самое плохое. Сегодня в украинском парламенте еще шестого созыва была суета в среде тушек. Они обсуждали, с какого числа их снимают с довольствия с сегодняшнего дня или с дня принятия присяги в следующем парламенте. Пане Вадиме, добре база для такої спільної роботи як персональне голосування. То опозиція запропонувала законопроект який дозволяє кожному депутату голосувати тільки за себе, зареєструвавшись попередньо, чи може стати, стати основою? Чому б не підтримати, не голосувати персонально, чому смішно? Давайте випаємо обіцяння перед збирателями. Давайте виполним обіцяння перед збирателями, знімемо депутатську неприкосновенність, яку опозиція блокують. Ну почнемо з честі із себе. Вадим питання про персональне голосування Дійсно, як діє законопроект. А то давайте приймемо закон о том, щоб сонце всходило. Рассказ про эту кнопку, которую Ценюк вставил, это, ну, знаете, уже дети знают, что есть тысяча способов, как ее обходить. Сегодня Конституция определено персональная обязанность депутата голосовать. Она порушается. Что дальше? Шор Давайте быть. примем закон? Так что делать? Это вопрос ответственности. А мы уже все ответили. Посмотрите и проанализируйте, как, например, работал предыдущий созыв. Подавляющее большинство членов партии регионов постоянно находились в зале и голосовали. Подавляющее большинство представителей оппозиции в зале не находились, не голосовали даже за свои законопроекты, но при этом призывали к высокой морали и необходимости работать на Украину и голосовать. Вадим, ну, искренность партии регионов можно будет проверить в четверг, когда они на пианино будут проталкивать этот бюджет. Вот и все. И говорить будет уже не о чем. в четвер, четверг, послезавтра. ну це ще стара Верховна Рада. Все таки видимо світлопарті ну, у а них для, одна а і хазяїна для, для нового парламенту. Все таки чи буде от як опозиція каже діяти і далі так зване піаніно, чи от добре не подобається законопроект опозиції? Що пропонує партія регіонів? Да на голосування один? Ну я не знаю, а що ну конкретно як це просто виконувати і да просто закликати до кожного депутата персонально виконувати свій да, да, як юрист. Чи заряд ну смішно даже коментувати в вот те. Ну, мягко говоря, бление, которое она постоянно предлагает обсуждать. Я уже сказал вам пример. Уже пять лет всем эта жвачка надоела. Лишение депутатской неприкосновенности. Мы уже трижды голосуем за это. Оппозиция сегодня объясняет. Нет, это нельзя. Над нами будет давление и прессинг. Да, мы говорили, что это будет. Но кто эту раскачивал лодку? Сегодня мы говорим, в Конституции определено а обязательно право. Что может быть выше Конституции? Давайте примем закон об исполнении Конституции. Да у нас в регламенте то же самое написано. До тех пор, пока депутат будет неприкосновенный, ему на все это глубоко плевать. Все это мы прекрасно понимаем. Поэтому мы говорим, ставим вопрос, снимаем депутатскую неприкосновенность, и каждый нарушивший Конституцию при неперсональном голосовании будет наказан. То есть все дальше будет рукосуйство Чечетова, І голосування на піани. Да, вот о чем вся речь. А скажете, вся розсадка, вона трошки по-новому буде да? э, відбуватися в новій Верховній Раді. От з чим це пов'язано? Чому поміняли це традиційне розташування фракцій? І, знаєте, всі звернули увагу, що партия регіонів тепер найближчий до трибуна. Такий метод зупинити, трибуну. У да? нас просто Президент. появилось більше число людей. Фракція наша Україна іспарилась, ее нету. Поэтому часть этих мест от нашей Украины мы взяли себе, а часть отдали бы те, э, на удару. Распределили те места, которые освободили. У вас точно не больше людей, но будьте уверены, что в первом ряду они э, посадят всех своих заслуженных, так сказать, спортсменов. Значит, Стро... наверное, значит, тяжелая наверное, би есть тяжелая биография. Значит, наверное, есть причина конечно, ну, есть планы. Вот, вот потому что, что один из методов в зале вы да, своей да. вот этой публике пытаетесь так сказать просто защит... защититься от инакомыслящих, да? На улице у вас чуть больше возможностей пока еще, потому что вы дубинами ОМОНа защищаетесь, знаете, от собственного поджигать народа. парламент, Вадим, ну с цепями заходить и называть инакомысли – это бандитизм, Интересно. одетый во фракцию партии Батеевщина. Э, с персональным. Голосуванням ну так позиції принаймні з'ясували. А з комітетами, от е, є інформація, що ваша політична сила пропонує 13 контрольних комітетів віддати опозиції, 15 виконавчих залишити собі. Ну це цифра, щоб було зрозуміло. А скільки от з цих комітетів е, ну, опозиції підходять? І власне, які комітети опозиція хоче за собою тільки зберегти, а які партія влади? Будь ласка, Знаєте, наша позиція вона не помінялась в від того, во власті ми. или в оппозиции. Я напомню, когда э, после досрочных парламентских выборов было сформировано в конце 2007 года большинство и партия регионов была в оппозиции, то мы э, исповедуя на самом деле принципы демократии, мы сказали, что оппозиция должна быть сильной, оппозиция должна иметь возможности для контроля, поэтому у оппозиции должен быть первый вице-спикер, оппозиция должна иметь не какие-то там опереточные комитеты. Комитет по бюджету для контроля за формированием бюджета и за его исполнением. Комитет по экономической политике. Целый ряд других, которые позволяют контролировать власть. А в свете это традиция, еще за оппозицию как раз такие комитеты пребывают? Это так должно быть. Да это все же наоборот. Мы же абсурд обсуждаем. Конечно. Власть реализует экономическую программу президента. Для этого у вас есть и правительство. Власть лишает базовых комитетов, которые вносят проекты законов и формируют законодательную базу под реализацию экономической программы. Оппозиция говорит: нет, вы мало ли какие там программы приняли. Базовые комитеты, которые определяют экономическое развитие Украины, мы заберем себе, чтобы не давать вам реализовать экономическую программу президента. Вот видите, насколько, не абсурд ли это? насколько отличается э, вообще понимание здравого смысла. Потому что я напомню, источником власти в стране является народ. Народ избрал парламент, делегировал в том числе функцию распоряжаться государственными финансами. И в этом случае она разделена функция. Правительство готовит бюджет, правительство расходует средства бюджета, а парламентский комитет, да, он участвует в процедуре принятия бюджета, но... Он ведет контроль парламентский от имени народа за действиями исполнительной власти. Что они хотят сделать? Все собрать в одном кулаке и дальше заниматься тем, чем они занимались три года. Деребанить народные Кандидатура спикера у партии регионе уже есть? Да. Она будет объявлена в день голосования. Ну, то есть вы знаете люди. Конечно. Это представитель партии регионов? Ну, мы сейчас не будем раскрыть все карты, это может вообще даже неожиданная фигура быть. Главное, что нам ну, устроится партии регионов, чьи высовываются. А, этот депутат устроит весь парламент, он будет работать в рамках конституции и действующих законов. Павел а Батьковщину, чья позиция в целом, я как кандидатура спикера может влаштовать? Нам, честно говоря, безразлично, потому что в стране сегодня власть монополизирована Януковичем. Спикер, это премьер-министр, генеральный прокурор. Это люди, которые управляются кнопками. И кто будет дергаться, чья рука будет дергаться, когда на банковой нажимают кнопку, безразлично. До оппозиции от самовысуванцев кто-то приеднуется? Идут консультации. То есть может расширить эти склад? Да. І останнє запитання, мабуть, Вадим Васильович, буде якось оголошено про формування парламентської більшості закон Конституція 96-го цього сьогодні, сьогодні не вимагає, чи, чи це буде більшість. Це не обов'язково, регламентом це не предусмотрено. Об'являється формування груп, фракцій, і все вони дальше працюють. В залежності від інтересів по тому іншому законопроекту різні групи группы або фракції, в взаємному голосуванні, как это было, кстати, и сейчас. Несмотря на то, что у нас оппозиция, то законопроекты, которые интересовали и были, скажем так, не конфликтами, они голосовали с 300-356 голосами, как, кстати, закон о выборах. То есть здесь вопрос, я так понимаю, политической целесообразности будет постоянно присутствовать. І останнє запитання до вас, пане Андрію. Три опозиційні фракції. Вони через якийсь орган будуть координувати свої рішення, законопроекти, які будуть подаватися? Чи будуть вони спільними і всі Нет, дії опозиції в Раді вони будуть узгодженими чи ні? Ви знаєте, я уверен, в тому, що це будуть три віддільних фракції, вони не мають тенденції к сліянню в одну. Но що буде координація, а от конкретної форми взаємної роботи повинні сложитися в процесі. Дякую, це була програма. Про головне. Побачимось на все добре.